Главный тренер баскетбольного клуба Днепра. Заслуженно поздравляю Будивельник. Они сегодня, скажем так, по всем аспектам были лучше. И как бы не старались в защите, все-таки два игрока там сделали стопроцентное. Хотя как раз на этих двух игроков была точно вся защита и вся тактика команды. Нападение, когда мы играли командой, еще что-то получалось. Когда четко знали, что делаем, тоже получалось. А, так как э, легкие мячи, которые мы это подобрали и перехватили, на быстром прорыве мы не могли реализовать. Это, конечно, очень тяжело, когда ты должен играть все время 5 против 5, и ты не можешь э, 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 забить просто очков, которых ты легко забиваешь на быстром прорыве. Я думаю, что... Нам есть на, на, на чем подумать. И, и есть, и надо искать людей, которые могут и, реализовать и себя на площадке. Сегодня очень много украинцев получили время и, на площадке. И все-таки нам их не хватило как раз вот этой реализации на быстром прорыве и помощи на повторном отскоке от меча. Таня, ты хочешь? Это вы имели в виду только что внутри команды искать людей? Да-да, Или... внутри, а? внутри. Потому что э, сейчас у нас такой, не знаю, наверное, спад идет, и игроки со стороны комбинацию крутит, кажется красиво, а, а реализации нету, и не решается брать на себя ответственность, и, и вот это самая большая проблема, которую я должен решить и скоро. Все? Здесь вопрос. Завтра в вашей команде к встреча с другим личным богом. Как вы думаете, завтра будет легче, чем сегодня? Знаете, бывает так, что мы сегодня проиграли по всем аспектам. Я думаю, что завтра просто мужское достоинство будет играть очень много. И люди, которые сегодня не смогли и сделать того, что от них и просилось, и я думаю, и убежден, что они завтра будут да, играть хорошо. хорошо.